Когда я хотел жениться второй раз, то меня не просто ужас одолевал. Такой страх, я не понимал, что вообще буду делать. А вдруг она сегодня такая, завтра такая. Вот выключится этот демо-режим, и что я буду делать? А как будет перед детьми? Я говорю, что дети, вот я нашел вот сокровище, нашел ту единственную, которая на самом деле была для моей жизни. Я готов с ней прожить остаток своих дней. А если не так, и что потом? Пройдет месяц-два или год-два, и что? Жениться второй раз – это не просто сложно. Это страшно. И где граница между какими-то здравыми рассуждениями, кажется, да, и верой, надеждой, удачей, совпадением, я не знаю. Очень сложно. Очень сложно. Ты уже дуешь на воду, не знаешь, что ты будешь делать. Если что не так, вот как ты посмотришь детям в глаза, друзьям, ну и вообще, сам на себя как посмотришь. Это только на первый взгляд кажется, что развелся, встретил хорошую женщину, девушку и все. Ну, нет. Как только ты встречаешь кого-то, и ты представляешь, что с ней ты проживешь месяц, два, год, 10 лет или 20 лет. Ну, как это вот выглядит? То есть ты смотришь на человека, и ты думаешь, так, вот сейчас вот она такая, а какая она будет через 10 лет? Или даже через неделю после свадьбы или 2. Пусть чуть освоится. Ох, как сложно. И все, и ты уже смотришь далеко не только на внешность. Внешность, наверное, самое первое – это такое очень условное понимание. Ну, хотя бы, чтобы до разговора первого дошло, да? Понравилось, чтобы хотя бы вот ты уже понимал, что да, вот в сердце есть, но а дальше что? И потом чуть что, все, что касается внешности, если внутри она не такая, как ты думаешь, о какой ты мечтал, вдруг ты смотришь на человека, и казалось, еще вчера она казалась тебе красоткой, грамотной, эрудированной. Ты смотришь на нее, и тебе страшно, и ты думаешь, нет, не хочу ничего этого, не надо мне это. Мне надо любовь, доброта, уважение, верность, честность. Много можно слов приводить еще, но это совсем не относится просто к внешнему виду. Даже, я бы сказал, вообще не относится к внешнему виду. Поэтому я тебя понимаю, если ты думаешь, что вот страшно и не знаешь, что делать, то действительно страшно. Но в моем случае я все же не мог быть один, и надо было рискнуть, надо было сделать этот шаг веры и что-то делать. Я помню первое свидание, когда я пригласил. Нас 7 часов мы просидели, наверное. Мы разговаривали. И уже к концу этого дня мы в обед примерно пошли. К вечеру мы уже понимали друг друга. Нет, мы, возможно, и сразу понимали друг друга, но мы задавали друг другу вопросы. И у нее, и у меня намечался второй брак.
И мы задавали очень много вопросов, которые не задают те, кто вступает в брак, когда им 19, когда смотрят только, какая она или он красивая, драйвая, энергичная, что там разные вещи, финансовые вопросы. Нет, у нас были абсолютно другие вопросы. И к концу первого свидания я уже понимал, что я готов с ней прожить всю жизнь. Я не скажу, что прошло слишком много времени или мало времени. Мы вместе недавно, сравнительно. Не так давно было 2 года. 2 года невероятной, счастливой жизни. 2 года, когда ты просыпаешься счастливый и засыпаешь счастливый. И я хочу тебе сказать, если ты ищешь, если ты еще не нашел того, с кем ты понимаешь, что действительно готов связать свою жизнь, ищи лучше. Есть такая шикарная книга, самая крутая в мире, по количеству переводов, по количеству чтений и так далее. Это Библия, и в ней написано, что кто найдет добродетельную жену, цена ее выше жемчугов. И это правда. Я не понимал когда-то. Не то, чтобы мне об этом никто не говорил. Иногда мы делаем ошибки. За которые расплачиваемся десятками лет. Виноват ты, не виноват, неважно. Ты ошибся, честно ошибся, нечестно ошибся, но ты ошибся. И спустя годы ты знаешь цену. Ты знаешь цену таким ошибкам и не согласен их повторять. И сейчас, когда у меня был второй выбор в жизни, прошло вот какое-то время, и я понимаю, что я не согласен больше на ошибки. Не такой ценой. Не такой ценой. Слишком. Слишком. Меня поймет тот, кто сам в такой ситуации. Очень хорошо давать советы, когда ты не пережил этого, когда все кажется черно-белым, все просто, здесь так, а здесь так. К сожалению, мы все можем допускать в той или иной мере какие-то ошибки, и я для себя понял, что каких-то ошибок я делать не буду. Моя мама сказала: заруби себе на носу. Просто хотелось поделиться вот таким моментом. Не продавай свою жизнь за вот эту тарелку чечевичной похлебки какой-то, за мимолетное удовольствие, прямо сейчас, вот что было хорошо, хоть на 1 день, хоть на 1 час. С эмоциями, в эмоциях, с головой, в какие-то отношения. В
всегда можно получить какое-то... Мне кажется, что если прислушаться по-настоящему в сердце к себе, то можно услышать ответ. Но когда тебе 19, ты его знаешь, ты слышишь, но ты думаешь, нет, я все сделаю как надо, не имея опыта, даже не зная сам, кто ты такой еще. Проходят годы, и когда ты понимаешь, что никто тебе ничего не должен, знаете, что я решил записать целую серию видео на эту тему. Это очень сложная тема, мало кто откровенно говорит об этом. Точнее, я вообще не видел, чтобы кто-то об этом говорил откровенно. Очень хорошо держать все внутри, с виду все. Даже все и забудут, кто ты, что ты и как ты. Вроде бы все у тебя хорошо. И вот чтобы помочь кому-то, вот из сердца дать, что у тебя есть, рассказать, как на самом деле бывает. Почему-то это сложно. Это и мне сложно. Но я благодарю тем людям, которые мне помогали, которые были со мной и которые наставляли, как можно, как не можно, как вообще. Конечно, все равно даже в мои 40 с плюсом, скажем так, тяжело сосредоточиться на настоящем. Все равно эмоции берут вверх. Девушка красивая, умная. Кажется, уже достаточно. Можно договориться и все. Нет, нельзя, если она недобрая. Нельзя. Никогда в жизни не договоришься. И все, к чему я веду вот это видео, я не знаю, буду ли я вырезать что-то или просто целиком выложу, без всяких вырезок, без монтажа абсолютно. Но это касается, я не знаю, ли это касается женщин в выборе мужчин, мужей, да, но со стороны мужчин, когда выбираешь, я скажу, номер один, она должна быть добрая. Да, она должна нравиться внешне, быть для тебя как минимум быть красивой, и чтобы сердце твое чаще билось. Это хорошо. Но если она недобрая, будешь ли ты пользоваться этой красотой? Будет ли у тебя доступ вообще к этой красоте? Нет. Доброта номер один. Вот про это мое видео сегодня. И когда мы с Настенькой сидели в Ганбее, общались, такой ресторан у нас есть, я заранее купил цветы, специально небольшой такой букет относительно, хотя она меня уверяет, что это самый красивый букет, который я ей покупал. Я ей сразу сказал, что это техническое свидание. Это ни к чему не обязывает. Я просто хочу поговорить с тобой. Кто ты? Что у тебя внутри? Какая ты? Мне хотелось просто технически, без всяких обязательств, просто сесть и поговорить с ней. Кто ты? Что у тебя за душой? Кроме красивого лица, глаз. Эти, знаете, есть такая песня шикарная. Хлопай ресницами и взлетай. Это про нее. Про ее ресницы. Но мы посидели, и я увидел вот этот объем, глубину
И мы с ней были на одной глубине. Знаете, сверху много, на поверхности много-много-много. Но когда ты опускаешься на глубину, там мало кто есть. И когда мы понимали друг друга, и как она сказала мне, по-моему, на первом свидании, не помню, или на втором, она говорит, что ты знаешь не то, о чем я говорю, понимаешь меня, понимаешь, о чем я молчу. И на меня это оказало, свое какое-то влияние, конечно. Вот, 14 июля было 2 года счастливой жизни. И я скажу для тебя, если ты смотришь это видео и совсем уже разочаровался, дуешь на воду, тебе страшно. Я скажу тебе, как побороть свой страх. Встретить доброго человека. Доброго, настоящего, открытого. И куда-то это уходит, весь страх. Конечно, ты понимаешь, что ты рискуешь, сильно рискуешь. А если что не так? А как дети? А как что? У меня сын и 2 дочки. И будет ли она им как мама? Или не как мама? Как мы будем общаться? У нее есть сын тоже. Как все будет? Вот идет время, мы одну дочку уже отдали замуж, еще есть одна, и получается уже 2 сына на 2, взрослые красавчики. Старшему уже 16. Можно быть счастливо, если на самом деле услышать свое сердце, наверное. Услышать не эмоции внешние какие-то или что, а изнутри. И хочу сказать, что если у тебя сейчас стоит выбор, и ты думаешь да или нет, а если ты думаешь да или нет, скорее нет. Найди доброго человека. И мне все равно, что это видео становится длинным, что мотает эти минуты, и YouTube посмотрит, что маленькое удержание, и никто это видео смотреть не будет. Но если бы мне когда-то попалось такое видео, хотя бы одно, если ты досмотрел до этого момента, значит, я для одного тебя записал это видео. Вот для тебя одного. И иногда для того, чтобы что-то сказать, не надо говорить, можно помолчать. Мне кажется, что я половину этого видео промолчал. И хочу сказать также, если тебе лет 19, и у тебя там гормоны зашкаливают,
И ты думаешь, моей любви хватит на двоих? Ну, я так говорил когда-то. Если бы ты знал, как ты ошибаешься. Если бы. Поэтому хочу сказать тебе, ищи доброе сердце. Наверное, так. Доброе и мудрое сердце. Потому что глупая жена своими руками разрушит дом свой, ее и твой. Выбирай на самом деле мудрость, доброту, уважение. Потому что пройдет время, придет неделя, 2-3, месяц, 2-3, и ты уже привыкнешь, кто рядом с тобой. Может быть, ты не будешь каждый раз особо как-то смотреть со стороны, как бы. Хотя я, когда уеду в командировку, иногда вот ездил на учебу на пару дней там, или там на неделю, возвращаюсь. Да даже не надо неделю, а вот утром жена уехала, а вечером я поехал ее встречать, я смотрю, вот как со стороны, как будто бы, кажется, я ее целый год не видел, и так соскучился. И важно, когда идут годы, а мы также ценим друг друга. Но мы не должны забывать, что за всем этим стоит в первую очередь просто любовь, просто доброта, просто мудрость. А уже потом внешне, когда нам нравится человек, когда мы... Пусть это видео получилось в 5 раз длиннее, чем я планировал. Сознательно, знаете, что вот не буду резать. Одним дублем пусть идет. Считается, что мужчины не должны показывать эмоции, все такое. А я хочу и буду. Потому что, когда мне кто-то давал советы, это всегда, нет, не всегда, не буду выдумывать, не всегда, но в большинстве абсолютном это всегда было высокопарно, ты не то, ты не так, ты не эдак. Все меня учили жизни, но вот по-настоящему, по-отечески, вот так сказать, что слушай, вот это не так, вот это, вот так лучше. В советах я видел больше прагматизма какого-то или внешнего, как правильно, какого-то ответа, знаете, такого правильного. Вот как есть успешный успех, так есть правильная правильность, наверное. И дальше буду записывать видео на тему «Но можно же жить счастливо». Можно быть счастливо. Тебя переполняет до края просто. И все, о чем я жалею, хотя я не знаю, ли жалею ли я, потому что все, что было в прошлой жизни, я называю это прошлая жизнь, привело к тому, что у меня есть сейчас, какой я сейчас, какая семья у меня сейчас. Что бы там ни было.
И я хочу сказать, что всегда есть выход из любой ситуации. И если ты еще в браке, например, и думаешь о разводе, если бы ты знал, у меня есть отдельное видео, я, наверное, ссылочку оставлю, где мы с женой даем небольшой такой подкаст сделали на эту тему, где мы говорим о сложностях и развеиваем многие мифы. Ну как же вот это, когда вот я разведусь, женюсь, все будет классно. Это отдельная тема. Да, я оставлю ссылочку под видео, и, возможно, даже на монтаже этого видео, наверное, единственное, что я сделаю, это я вставлю вот кусочек, разрежу видео, вставлю кусочек из прошлого видео. Да. Пишите в комментариях, какие у вас есть вопросы, особенно те, кто на грани развода, или вы развелись, и у вас прям все разваливается, вы не знаете, что делать. Я могу, и готов, и буду делиться тем, что есть в моей жизни. Я много уроков для себя, собрал, скажем так, целую энциклопедию внутри, как можно и как нельзя, и как нужно. И я готов делиться этим, так что, если вам правда это интересно, если вам нужен ответ, я бы очень хотел, чтобы делиться тем, что у меня есть. Как-то грустная нотка получилась. Но хочу сказать, что можно жить очень счастливо. Каждый день вот ты проснулся, и ты счастливый, бесконечно. Можно засыпать счастливым. И не нужно никакого указания, никакого закона. Солнце да не зайдет во гневе вашем и прочее, потому что ты и так живешь в этом. Без гнева, в любви, в доброте. Это возможно. И, пожалуй, не буду затягивать, потому что на самом деле видео вышло гораздо длиннее. Мне хотелось несколько слов сказать, но если интересно, в принципе, что меня еще, о чем я хочу говорить, можете подписаться на канал или закладочки сохранить себе. Вот. Я постараюсь хотя бы одно видео в неделю публиковать. Но это все-таки нужно много времени и самозапись, и где-то вот включить свет какой-то, где-то найти место, где можно вот все-таки в идеале хорошо, когда есть отдельная студия для записи, и все это можно сделать классно, красиво. Не просто на мобильный телефон, а на хорошую камеру, еще что-то. Но это... для меня сейчас это не важно. Ладненько.